Какая беда обрушилась на нас? Что мы будем делать? Где нам теперь укрыться? Не плачь ты! Снова выстроим плотину! Поработаем, бобры! К вечеру плотину нужно закончить. Молодец, малый. А Чука где? Вот он, идет. Видишь? Вот чертенок. Видишь, бабочка? Какой ты бездельник, Чука. Я бездельник? Да я надорвался, таская это бревно. Слышите, как бьется сердце? Смеетесь? Вот я покажу вам, кто я такой. Ага, вот теперь посмотрим. Родной дом. А помнишь, Чука? Кто тебя спрашивает? Выскочка! Черные. Возьмем
его к себе. Ну ладно, пусть белка. Прыгай, Чулка, вместе играть будем. Лиса меня чуть не проглотила. Мы как сумели, помогли тебе, Чука. А ты по деревьям лазить не умеешь. Вот так. Оставь меня. Пусти. Не хочу я быть с вами. Посмотрите на этих белых, как будто с ума сошли. Все прыгают, скачут. За них лиса меня чуть не проглотила. Мы охотимся за пычу, мы подстерегаем, а насытившись копою, бегаем, играем. Деревьям лазите? Нет, нам незачем лазить. Правда? Тогда я с вами останусь. Оставайся, Чука, мы здесь все поместимся. Иди к нам. Чука, Чука, к нам иди-ка, поживи-ка с нами. В нашем домике побудешь, станем мы друзьями. Ведь врага тебя научит, станешь ловким и могучим. А модели дела. Обращайте внимание. Хороший работник. Молодец, Чука! Ай, Чука! Так. Чука, а кто же откусил твой хвост? Эх, не спрашивай. Идите, расскажу. Если хочешь быть счастливым, будь трудолюбивым. Трудолюбие — основа очага родного. По плечу, плечу, как братья,